Чугун как материал пропускает тепло через себя и передает температуру в помещение. Таким образом, его теплопроводность высокая, и он хорошо греет поверхности рядом с собой. Вот я сижу сейчас здесь, рядом со мной печка, и вот этот вот рукав у меня уже как следует нагрелся, хотя здесь не стекло находится, а всего лишь корпус печи. Это, конечно же, и определенный минус, в том смысле, что чугунные печки, они нагреваются сильно. И если мы пройдемся тепловизором по корпусу печи, мы увидим, что температура на нем в особо нагретых местах может достигать 300 градусов. Это, конечно же, очень высокие значения.